Мы их выводим в бок. У нас здесь в центральном тросе я провел отвертку сюда, уперся вот в эту ножку. Скрип идет у нас именно от хождения колодки. Мы видим, что он полностью оторван. Зачищаем торцы цилиндра. Вот смотрите, как красиво выглядит. Ну, приятно работать, новый трос в рабочую часть. Ну, а теперь самая хорошая новость у меня для вас. Колодки абсолютно не скрипучие. Здорово! Сегодня мы будем устранять скрип задних тормозов на автомобиле Renault Duster полный привод. Абсолютно аналогично будет ситуация с Captur полноприводным опять-таки. И, конечно же, Nissan Terrano. Расскажем все нюансы, все причины возникновения скрипов, все подробно расскажем. Расскажем, какие материалы вам понадобятся, поэтому смотрите до конца, я думаю, будет интересно. Также конкретно на этом автомобиле произошел обрыв тросов ручника, поэтому мы их тоже будем менять. И я думаю, кому-то это может пригодиться. Погнали! Друзья, начнем с того, что нам понадобится для того, чтобы устранить скрип. Химия, чтобы смыть фрикционную пыль, и алюминиевая смазка, чтобы нанести ее на скрипучие поверхности. Головка на 17 и вороток, чтобы снять колесо. Любой ключ или ударная отвертка под Т-40. Молоток, узкогубцы. Парочку плоских отверток. Отвертка Т-20 и головка на 10. Глубокая. Ну и, конечно, хорошие чешские колодки от компании Mobiland. Так, друзья, мы идем сначала в салон, так как, во-первых, мы будем отстегивать тросы сразу. Ну, если вы не меняете себе тросы, тогда операция все равно должна начаться с салона, чтобы отпустить, ослабить ручной тормоз. Для начала нам нужно будет снять вот эту лакированную накладку на консоль в салоне. В моем случае есть замечательный рычаг в виде, походу, приклеенного подлокотника, поэтому я аккуратненько за него дергаю, и вы видите, он у меня отошел. Причем со всех защелок одновременно. Далее, вы видите, ручник у меня поднят. Вытягиваем и отводим в сторону. Для удобства мы еще снимем разъем с регулировки зеркал. Для этого я нажимаю, вот вы видите, флажок и тяну назад разъем. Все, сняли облицовку, отвели в сторону. Она нам, в принципе, не мешает. Кстати, такой отличный лайфхак. Здесь всегда у людей падает мелочь. Но мы не мелочные, мы всегда ее оставляем вот здесь. Да, друзья, важный момент. Если вы не меняете тросы, вам эту облицовку снимать не надо. Вам достаточно будет стянуть вот эту вот накладку вот так в бок. Ее здесь до нас уже кто-то сломал, она просто так валялась под ковролином. Стягиваем накладку и выкручиваем регулировочную гайку по максимуму. Выкручиваем прямо до конца ее. Регулировочная гайка это нужна для ослабления тросов. И в будущем, когда мы установим новые, чтобы компенсировать слабину новых тросов. Вот в таком положении мы оставляем, пока немного опустим ручник. Ну а так как мы меняем тросы, мы сейчас открутим еще вот эту центральную нашу консоль. Для этого нам нужна головка на 10. Выкручиваем вот эту гайку, которая как раз у нас возле разъема на регулировку зеркал. Кстати, они в процессе езды очень часто ослабляются, и здесь начинает идти скрип. Поэтому не лишним будет это дело проверить и подтянуть, даже если вы не выкручиваете. Далее уходим взад в подстаканник. И здесь мы видим Т-20 саморез. Его мы тоже полностью выкручиваем. Дальше переходим к передней части. Здесь у нас еще два самореза Т-20 в подстаканниках. Далее откручиваем еще два самореза той же отверткой Т-20 по бокам нашей консоли центральной. Такие крепежи у нас с двух сторон, поэтому слева и справа те же самые саморезы. Далее мы потихоньку поднимаем всю консоль вверх, чтобы высвободить вот таким образом ручной тормоз. И у нас был доступ к задней части, где у нас идет крепеж тросов к центральному тросику, за которым мы, собственно, тянем. Мы пришли в заднюю часть салона и смотрим, что у нас здесь происходит. Вот идет центральный трос, который мы, собственно, и ослабляли гайкой на 10. И мы видим по бокам два троса, которые, собственно, мы будем менять. Мы их выводим в бок. У нас здесь в центральном тросе специальные прорези и такая пластиковая вставка, которая удерживает трос от выскакивания. Далее нам необходимо будет заглянуть с обратной стороны, вот куда мой палец сейчас смотрит. Нам там нужно будет сжать два фиксатора на самом тросе, чтобы он ушел у нас назад.
Так, мы сжали тросики, защелки по бокам и толкнули их в заднюю часть автомобиля. Они спокойно выходят. И теперь мы уже сможем спокойно поднимать автомобиль и приступать к разбору барабанов. Далее нам необходимо открутить два вот этих винта. Крутить будем вставкой Т40. Перед тем, как откручивать, немножко их отобьем. Берем ударную отвертку. Как правило, ударная отвертка не обязательно, просто так более правильно, меньше шансов загубить грани. Ну, идет и обычной трещоткой. Обязательно зачищаем ступицу, чтобы облегчить демонтаж барабана. Заливаем химией ступицу и резьбовые отверстия, чтобы также облегчить демонтаж барабана. Прикипает бывает очень сильно. И съемник барабана, как правило, будет его ломать, а не снимать. Можно небольшими ударами отбить по части ступицы. Сильно бить ни в коем случае нельзя, можно повредить задний дорогущий подшипник ступицы. Подшипник задней ступицы, а не задний подшипник ступицы. Так, вот вы видели пару легких касаний, и барабан у меня отошел. Он свободно вращается. Так, сейчас, чтобы облегчить себе задачу по демонтажу барабана, у нас вот здесь проходит специальная тяга, которая отжимает колодку, и, как правило, она немного закисает. Вот я вывел колесное отверстие в эту сторону, и у меня есть возможность немного потянуть за эту тягу. Когда барабан мы снимем, я обязательно покажу, где и что я тяну. Барабан стал болтаться немного легче, но не всегда это получается так легко. Еще немножко. Вот. То видите, я оттянул ножку, и барабан у меня снялся от рук. Так, ребят, я сейчас верну, как у меня все это дело было. Так, сейчас мы оттянем колодку. Вот мы видим, что у меня был вот в таком положении, соответственно, колодки у меня разжаты и не дают снять барабан. Я провел отвертку сюда, уперся вот в эту ножку и отвел ее назад. Колодки у меня сошлись, и, соответственно, я их свободно демонтировал. Сразу у нас есть отличная возможность проверить, заклинил ли у нас тормозной цилиндр. Мы видим, он ходит вроде как без нареканий, пока к нему вопросов нету. Под пыльниками весьма сухо. Кстати, вот сейчас можно имитировать один из скрипов, которые владельцы данных автомобилей очень часто слышат, они их раздражают. Скрип идет у нас именно от хождения колодки по кожуху. Вот если взглянем мы вот на эту часть, мы видим, что тут такая сильная натертость, и здесь у нас просто металл по металлу шкрябает и издает, соответственно, этот противный скрип. Даже если поставить новые колодки, но ничего при этом не зачистить, не смазать, у вас останется вот этот противный скрип, когда автомобиль стоит, а вы нажимаете на педаль тормоза. Со скрипом первым мы определились. Чуть дальше расскажем уже о скрипе при торможении и как его тоже убрать, чтобы не было посторонних звуков. Но сейчас мы возвращаемся к демонтажу колодок. Сначала нам необходимо снять вот эти фиксаторы. Я использую вот такого формата тонкогубцы. Надавливаем, проворачиваем и демонтируем. Видим, колодка у нас сразу отошла. С второй стороны делаем то же самое. Далее плоской отверткой выводим сначала одну колодку из зацепления, затем другую. Мы видим, что вот у нас в сборе колодки отошли со своего посадочного места. Далее мы можем спокойно снять нижнюю пружину, просто сдавив колодки друг с другом. Пружинка снялась. Теперь нужно быть очень аккуратным, чтобы не повредить ни в коем случае пыльники, но при этом вывести колодки. У меня отстегнулась левая колодка из зацепления механизма разводного. Ну, поэтому я ее сразу демонтирую, мне так будет удобно снять. Дальше мы делаем вот такой маневр и выводим правую колодку наружу. Оставляем пока висеть вот так. Итак, теперь мы разворачиваем колодку, чтобы увидеть механизм фиксации троса колодки. Мы видим, что у нас есть лепесток, вот я его сейчас прожимаю тросом, который постоянно уводит трос внутрь рычага колодки. Нам нужно увести вниз этого лепестка и выдернуть трос или колодку с троса в бок.
Вот такую конструкцию мы получили. Так, дальше нам осталось снять лишь одну пружинку. Аккуратно вытягиваем и выводим вместе с механизмом автоподвода. Запоминаем расположение, друзья. Это может вам пригодиться. Теперь мы видим, что на колодку не давит ни одна из пружин, и проверяем, не заклинила ли у нас ножка. Вот эта тяга у нас заклинившая, очень-очень тугая. И, кстати, чистка, смазка здесь уже, боюсь, что не поможет. Смотрим, на что это влияет. Мы вытягиваем ручник, дергаем ручной тормоз, соответственно, вытягиваем вот эту тягу. И затем, когда мы опускаем ручной тормоз, тяга у нас назад не возвращается под действием пружин. Потому что вот здесь очень сильно все у нас закисло. И к тому же здесь вот имеются такие наросты коррозийные. Соответственно, трос, когда мы возвращаем назад, трос у нас просто освобождается и начинает вот так вот болтаться здесь. И при последующем попытке вытянуть ручник, он может просто слететь из этой тяги. Но и опять-таки, эта колодка, она остается с касанием, с хорошим касанием об тормозной барабан. Соответственно, идет подогрев, перегрев тормозной системы, перегрев тормозного цилиндра, перегрев подшипника ступицы, то есть очень много проблем. И вот эта зажатая колодка, перегретая, будет вызывать также скрип при торможении уже на левую колодку. Снимаем пружину возвратную колодки, демонтируем трос. Вот я его прокрутил, чтобы у меня вышли мои две защелки. Кстати, вот абсолютно такие же защелки у нас и в салоне. То есть нам их нужно по бокам сдавить и потянуть трос назад, чтобы вывести его из паза. Дальше высвобождаем по всей длине. Ну а теперь мы идем вниз автомобиля и смотрим, что случилось конкретно с этими тросами. Итак, мы располагаемся внизу автомобиля, в местах, где проходят тросы. Смотрим. Вот это у нас не тот трос, который мы сейчас разбирали барабан. Это у нас правый. Мы видим, что он полностью оторван. Это произошло по причине, сначала нарушилась у нас наружная оплетка, затем она терлась вот в этом месте. Хомут не усугубил проблему, просто я думаю, что какое-то время он болтался в воздухе. Вы знаете, что они подсыхают, весь пластик подсыхает, оплетка тоже высыхает. Это начинает все болтаться, тереться, оплетка не выдерживает и просто рвется. Вода попадает, так как там все сделано из стали, трос стальной, там все это у нас ржавеет. В конечном счете, вот связь только по Wi-Fi. Мы возвращаемся к левому тросу. Также смотрим на его повреждения. Тоже все вот в этом месте. Мы видим, что повреждение располагается здесь, а трос закреплен даже немножко в другом месте. Кусаем нештатный хомут, который у нас присутствует. И высвободили трос. Идем дальше. Следующая защелка уже без хомута. И здесь вот такой фиксатор, который мы немножко надавливаем сюда и спокойно раскрываем. И все, нам осталось лишь сжать в салоне трос и выдернуть его наружу. Вот защелки боковые, про которые я говорил, их необходимо было сдавить. Также, друзья, вы должны понять важный момент, что если вы просто производите чистку задних колодок, либо замену без замены тросов, вы обязательно должны проконтролировать, оплетка нарушена, герметичный трос, не герметичен, как он ходит. То есть, в принципе, мы, если бы даже не меняли тросы, мы должны были попробовать его вручную сжать и разжать. Вы видите, он у меня очень тугой, соответственно, эффект будет абсолютно такой же, как вот от закисшей колодки. Добавьте закисший трос, закисшая колодка, у вас постоянно идет перегрев одного и того же колеса. Он просто не растормаживает. То есть на ручник ставить автомобиль вообще категорически нельзя. Но теперь, друзья, нам необходимо подготовить всю область, куда мы будем устанавливать уже новые колодки. Сейчас мы замываем, зачищаем и смазываем. Обязательно расскажу и покажу, чем мазать и где мазать. Естественно, друзья, мы эту операцию выполняем обязательно с двух сторон. Замена колодок всегда происходит таким образом. После того, как отмыли, мы убираем полностью старую смазку вот с этих 6 мест. Это упоры колодок, которые издают в первую очередь скрип, когда они двигаются. Затем, если не меняем цилиндр, а здесь мы решили его оставить, зачищаем торцы цилиндра, зачищаем нижние упоры под колодки, обязательно обезжириваем эти поверхности и наносим алюминиевую смазку.
Если мы наносим алюминиевую смазку спреем, то нам это нужно сделать будет с самого начала, чтобы смазка успела превратиться из спрея в консистентную. Поэтому наносим и дальше уже будем заниматься, пока она сохнет, своими другими делами. Так, на цилиндр можно так не обливать. Мы нанесем на тряпку и уже потом смочим торцы, чтобы пыльники сильно не испачкать, чтобы все было красиво и культурно. Алюмишка на месте. Ждем, пока подсохнет и перестанет пачкать пальцы. Также обольем сразу ступицу, чтобы потом барабан у нас не прикипал. Друзья, помимо функциональной вообще нагрузки на вот эту всю чистку, смазку, ну, посмотрите, как красиво выглядит. Ну, приятно работать, и прям от работы удовольствие получаешь, когда делаешь все таким образом. И скрип, все будет работать тихо, офигенно. Если, конечно, еще правильные колодки выбрать. А мы пока занимаемся барабаном. Износ барабана в нашем случае не критичный. Мы сейчас немножко зачистим вот эту кромку. Зачистим вот этот пояс обязательно, потому что, когда мы даже будем внедрять барабан, вот видите, вот это как мелкая фракция, ржавчина, она попадет внутрь и нарушит притирку новых колодок. То есть вот эти места, вот эти все места обязательно зачищаем. Потому что посмотрите, сколько здесь старой фрикционной пыли. Конечно, это все нужно убирать и отмывать. Барабан можно помыть обычной проточной водой. Она хорошо смывает фрикционную пыль. Естественно, потом мы все обезжирим и осушим. Так, друзья, барабан у нас готов. Вот в таком состоянии мы его уже смело и спокойно установим. Не будем бояться, что у нас насыпется что-нибудь внутрь в рабочую часть колодки. Также мы сразу разработали и смазали механизм автоподвода. Также все алюминиевой смазкой. Каждое место, где будет стыковаться механизм, мы обязательно промазываем алюминиевой смазкой. Ну и пока все это сохнет, мы начинаем установку нового троса. Кстати, очень важно, какой стороной его ставить, потому что у вас не сойдутся концы. Смотрим, да, вот у нас, видим, оплетка выходит наружу, соответственно, это сторона колодки. Без оплетки сторона в салон. Начинаем с установки в салон. Устанавливаем и фиксируем, чтобы защелки сошлись. И дальше уводим в каждый фиксатор. Здесь можно ничего не делать, а в этих местах я рекомендую просто намотать любой изоленты. Это реально продлит срок службы троса, без шуток. Сейчас мы нацелим места, где будем это подматывать. И вот на таком диапазоне, вот такой шириной, мы просто намотаем сюда. Опять-таки трос будет сидеть поплотнее, не будет болтаться, не будет тереться. Ну и плюс, даже если он будет тереться, нужно будет стереть сначала изоленту. Вот он зафиксировался и сидит здесь достаточно надежно. Также делаем и со второй фиксацией. Также не забываем попасть сразу трос вот в эту тягу, в это кольцо, чтобы он у нас прошел. И на это место должно прийтись вот эта кевларовая оплеточка, которая уже на аналоговом тросу присутствует. Сразу заводим новый трос в рабочую часть и защелкиваем. Ну а теперь самая хорошая новость у меня для вас. На рынке наконец-то появился достойный аналог задних колодок на полный привод. Наконец-то чешская компания Mobiland начали делать задние колодки на Duster. Давно ждал. У меня, кстати, аморты в круг стоят, а Mobiland ходят шикарно. Сейчас я вам покажу задние колодки. Друзья, это 100% чешское производство, чешские колодки, и они реально подойдут на полный привод. Это вот говорит специальный фиксатор под трос, причем он даже весьма доработанный. Он очень хорошо блокирует перескок троса, ходит очень мягенько, люфта у ножки нету, то есть то, что я люблю, прям то, что доктор прописал. Колодки абсолютно не скрипучие, ну, если, конечно, вы еще сделаете все, как мы рекомендуем в ролике. Сделано вообще на совесть, шикарно, рекомендую. Друзья, еще у них очень привлекательная цена, и вишенка на торте, то, что по ссылке в описании вы можете по промокоду их купить с 20% скидкой. Это очень круто, цена-качество прям на высоте, и делают они на многие марки, на многие модели автомобилей, вся подробная информация, конечно же, в описании. А мы берем и сейчас будем устанавливать и покажем, как они будут работать.
Так, друзья, я очень люблю собирать колодки не на автомобиле, а именно на столе. Удобнее, комфортнее и можно учесть все нюансы. Во-первых, еще хотел отметить, вот посмотрите, как встает в паз. Прям четко, с таким приятным натягом. То есть прям отлично вымерен зазор вот здесь специальный. Со многими аналогами в этом месте очень часто бывают проблемы. Там много лака нанесли, не тот зазор, и приходится иногда даже подтачивать. Ну, представляете, вот всю абсурдность ситуации, что новую деталь нужно доработать, чтобы установить и качественно выполнить работу. Бред. У Mobileend такого не наблюдалось ни разу. Начинаем с установки вот этой нижней пружинки. Мы видим вот ее паз. Устанавливаем сюда. Затем цепляем. И вот таким образом, смотрите, я завел, и мы видим, что все сидит идеально. Дальше устанавливаем верхнюю. Тут уже как комфортнее будет. Вот так будет комфортнее. Устанавливаем верхнюю пружинку. Фиксируем ее здесь. И по сути колодки практически собраны. Остается зафиксировать нижней пружинкой, чтобы у нас это все не разлетелось. Остается зафиксировать только вот эту часть к вот этой колодке. А теперь идем вот с собранными колодками уже непосредственно на автомобиль и посмотрим, как у нас будет фиксироваться трос. Друзья, не забываем про немаловажный момент. Возвратная пружина тяги колодки и троса должна очень комфортно сидеть в рычаге. Сидит она тут хорошо, есть специальные пазы, упоры, отливы. То есть все сделано прям как оригинал. Мне очень нравится. А также не забываем о том, что эта пружина будет сжиматься и разжиматься, соответственно, тоже есть возможность скрипа. Не будет лишним нанести алюминиевые смазки хотя бы на торцы пружинки. Пружинку заводим и упираем сразу на свое место. Мы все проверили, колодки у нас подходят идеально, все сидит шикарно. То есть мы сняли переднюю колодку, чтобы облегчить монтаж. Сейчас мы заведем трос и посмотрим, как он здесь фиксируется. То есть, по сути, мне нужно немножко отжать флажок, чтобы трос прошел. Как он хорошо там плотно идет, мне прям очень нравится. С таким сопротивлением трос у нас прошел. Мы видим, что его флажок сейчас подпер. Я не могу вот таким образом опустить трос на место. Но это работает только если у вас все назад возвращается. Вот смотрите, что произойдет, если я, допустим, сымитирую то, что у нас трос или колодка закисли. Вот он, трос уходит, и потом, видите, но все равно его поддавливает пружинка, но у него большой шанс будет соскочить. То есть, когда они в таком положении, соскочить у него шансов нет. Так, разворачиваем колодку и прокладываем и устанавливаем сюда. Так, можем сразу зафиксировать заднюю колодку. Устанавливаем штырь. Поджимаем колодку левой рукой, в правой руке у нас тонкогубцы. Спокойно заводим. Как вы видели, я еще смазал упор пружинки под колодку, так как это тоже трущаяся часть, когда колодка работает. Дальше нам необходимо установить верхнюю пружинку. Ставится она в одном положении. Если мы ее поставим неправильно, мы видим, что мы задеваем об цилиндр тормозной, поэтому разворачиваем и смотрим, как она будет сидеть развернутая. Видим, что проходит, все замечательно. Далее цепляем к верхнему пазу. Колодку сразу подводим к тормозному цилиндру. Сдавливаем. Можно так одеть. Одеваем вот в таком положении. Упираемся в тормозной цилиндр. И в этот момент нам необходимо будет еще завести разводной механизм в специальный паз. Вот в таком положении мы можем закрепить сразу переднюю колодку. Поэтому это и сделаем. Обратите внимание, алюминиевая смазка присутствует. Теперь поправляем колодку на свои пазы и выводим немного сюда. Помним, как мы снимали нижнюю пружину. Сейчас мы оденем нижнюю пружину. Для этого мы подведем колодки друг к дружке поближе. И уже руками упакуем колодки на место.
Нам осталось одеть только вот эту пружину, которая будет удерживать вот этот болт, когда колодка отходит в бок. Она немножко у нас деформирована по какой-то причине. Мы ее сейчас попробуем поправить, чтобы у нее появилась упругость. Ну ничего, работает хорошо, функцию свою выполняет. Так, давайте сымитируем трение колодок. Если при таком трении скрипа нет, его у вас не будет даже при торможении, потому что скрип — это вообще высокочастотная вибрация. Колодки начинают очень быстро вибрировать, и вот об эти места они начинают очень жестко тереться и издавать соответствующий писк и либо скрип. То, как называют, как хотите. Нам осталось пару мест еще немножко залить алюминиевой смазкой, чтобы полностью исключить возможные какие-то скрипы, писки. Вот я облил два места, куда упирается пружина по низу. Тут она больше всего так касается колодки. Излишки смазки обязательно уберем, чтобы никого не нервировало в комментариях особенно. Так, друзья, нам осталось только развести колодки. Мы сейчас сымитируем торможение и посмотрим, работает ли автоподвод. То есть, когда мы колодки друг от дружки разводим, мы видим, что у нас вот эту гайку немножко подводит. То есть, когда у нас колодки расходятся до определенной величины, у нас срабатывает подвод, и они сходятся уже и остаются ближе к барабану, то есть так, как должны. Поэтому по мере износа, если автоподвод работает, колодки должны подводиться сами. Он так и называется — автоматический подвод. Было бы странно, если бы он сам не подводился. Ну а теперь мы прикинем барабан, немножко подвели, прикладываем барабан, чтобы он у нас более-менее свободно заходил по колодке. Вот так. Весьма шикарно. И теперь занимаемся другой стороной. Я рекомендую выставлять одинаковые зазоры. Прям можно даже штангелем померить, насколько мы развели одну сторону, и настолько же разведем вторую, чтобы тросы и рычаг работал синхронно. Тросы у нас поменены с обеих сторон, колодки также. И сейчас приступаем к монтажу тросов на рычаг. Очень важный момент, чтобы тросы были максимально на одном расстоянии. Мы видим, что они у нас практически синхронно работать будут. И это не будет давать перекос вот на эту планку. Так, одеваем планку. Угу. Смотрим, чтобы пластиковые фиксаторы держались. Вот, планка более-менее у нас ровно. Пробуем. Так, небольшой перекос у нас. Небольшой перекос в левом тросу. В целом работает шикарно. Ну а теперь, перед тем, как правильно отрегулировать трос, обязательно понажимаем педаль тормоза несколько раз, чтобы у нас колодки отыграли, и если им нужно, они подведутся сразу, и тем самым могут убрать вот этот небольшой перекос. А потом мы уже дотягиваем гайку, чтобы убрать вот эту слабину, именно компенсацию вот этих тросов, чтобы планка подошла прям и немного натянулась, как струна. Сильнее утягивать ни в коем случае нельзя. Мы покатаемся какое-то время, колодки сами подведутся. Если тросы к этому моменту ослабнут, уже можно будет еще подтянуть. Все. Друзья, на этом у меня все. Я благодарю вас за внимание. Если вы досмотрели до этого момента, вы вообще настоящий красавчик. Не забывайте про то, что промокод с ссылкой будет в описании. Со скидкой шикарной 20% на продукцию Mobiland. Поэтому приходите по ссылкам, приценивайтесь, заказывайте, если вам это нужно.